такие должны быть камины, я считаю, в каждой квартире, точнее, дома. Потому что здесь во всю свою мощь будет гореть костер с бревен маленьких. Посмотрите, какой он огромный. Просто вот трушный камин. Поставить такую сеточку отыскать. И тут и кабанчика, что угодно можно запечь. И вообще здесь жили фанаты эти, виноделы, виноделов 11 или 13 века. Да, я сейчас туда сниму. Вот видно здесь, даже из окон. Фанаты, потому что здесь куча всего связано с виноградом и с виноградниками, с вином. Сейчас ниже покажу потом винодельный, мощный, видите? У них здесь вот гравировки виноградные.